на канале Котики Рулят. И сегодня написали посылочки. Я не знаю вообще, что там. Это посылки. Пойдемте, ребятки. Ой, а вот и наши посылочки. Ой, я буду... Ой, помоги, ну что ты ждешь? Кстати, мой это снимает друг. И я Максим. Всем привет. И у нас отдельные каналы. Кстати, заходите на канал. Как у тебя там канал? Котики улят у тебя, а у меня как коты улят. У него, короче, называется коты рулят. Это у меня котики рулят. У него коты рулят. Взрослые коты. И что мы здесь пили бухло? У него осталось вот песочек. Песочные. Вот. Будем открывать мою первую маленькую посылочку. Мам, ты чё? Давай. Чё? Вы видели такое зрелище? Это любит телефон. Дай, пожалуйста. Дай. Простите. Вы бы не отказались от этого. Та-дам! Вот. Я в посылке. Вот. Пустит. Так. У этого... Мы заранее открыли. Да, для вас. И заменили бы батарейки. Да. Там были бракованные батарейки. Но это ничего. Нет, были не бракованные батарейки. Мы пошутили. Эту посылочку. Вон туда. Теперь вот это вот посылочку буду открывать. Смотрите, что здесь. Здесь Жерри, лошадка, Скай. Вау, Подождите. это для моего парня. Сейчас будет пауза. Подождите. Сейчас будет перерыв. Мы скоро придем. Пока упаковки успокоит. Я просто хотел полежать здесь. Ладно. И я главный канал коты улят. Ну я сейчас пришел к Лее. Я буду ролики все снимать у себя дома, а ролики будут это летсплей. Пока. Ой, не пока. Просто так. Никого не будет. Всем еще раз привет. Мы сегодня буднические мистические истории. Ладно. Мистические истории. Я когда одна была дома. Это все неправда. И кто-то мне позвонил в дверь. Я, конечно, открывала дверь, посмотрела в глазок. Это был убийца. Чё? Подождите. Какая смерть? Ну, когда это было? Да, это вообще было, ребятки.
Никогда не открывайте дверь незнакомцам. Я не открыл, потому что я его не знала. Макс там что-то копошится и... Алло, я слышу. Был Хэллоуин. Хэллоуин. Давай мы жили... Где Хэллоуин? Все это записывается. Мы сейчас в каком-то городе живем. Я, правда, не знаю. Это Макс знает, где Хэллоуин. Нет. Мы живем в России. Нет, мы живем в Москве. Он шутит. Нет. Только мы живем в Москве. Давай, пожалуйста. Ну ладно. Мы Этот поехали в Москву и там немного пожили. Да. Это уже 3-й день. Было уже. Мистический день. Сегодня со мной это приключилось. Я открыла эту маску. Я думаю, это вообще убийца. А это у нас... Я не знаю, правда, что? Это старушка. Это какая-то старушка. Это какая-то старушка. Я не поняла, почему она решила меня напугать. Сегодня праздник Хэллоуин. Если вы хотите еще таких серий, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Ну, конечно, вы видите, что я сейчас... Да. Угу. Вот Максик наш. Скажите ему привет. И всем до свидос.